Ну что так, ну едут Паспорт выданный на территории Крыма. Является недействительным действительно на территории Крым. Согласно закону Крыма, об оккупированной территории. Ну а люди здесь начали. Ну вот и при том, что есть такой закон, собирайте вещи. Нет, мы не будем собирать вещи, у меня нет силы здоровья, у меня нет денег

где ваши документы, удостоверяющие личность? Еще раз вам повторяю, эти документы являются недействительными на территории Украины. Вот, слушай, они знают, кто я вам говорю, люди выезжают, Я вам говорю, собирайте вещи. не я зеркало, а я как куда я пойду, У меня денег нет. Мы вас отправили на Украину, Но зачем? Почему я не могу проехать на Киеве? Не можете проехать на Потому что это не действительный паспортный документ. Имеет бы украинские документы. Либо Но летит самолетом, либо паромом по кругу. Ну, если на данный момент не то не Вы уже не Только выйти. Выйти и мы вас отправляем на крем, посадите на самолет. Вы летаете на Россию. Мы самолет. нас там не приземляют. Собирайте вещи. Я вам серьезно, он пришел это сам. Я не имею права пропустить. Я не имею права пропустить. Не имею. Потому что закон гласит, что документы документы в апреле месяце, что В апреле месяце не было ничего не было. По вот этому документу. По какому документу не было? Вы это выдали. Документы на территории э, Крым. В преле месяц не осуществлялся. Ну вот, я вам сейчас покажу законы и посмотрим. Собирайте вещи. Собирайте вещи. Я не имею права вас пропустить. Не имею права. Если будут проверять, поверьте, будут, будут, будут в Харькове выезжать и не проверять. И потом будут разбираться. Ну, а да, да. да, да. вы хотите да, да, да. у нас недоедет? Да, нет моих. Сыграйте вещи. Основной пусы такси. Может это не действительно документы потом будут задавать. Ну вот такая страна. Я законный. Я... Да, потому что Крым считается временно оккупированной территорией Украины. Да. Ну вот замечательно. Вы считаете, что это Российская Федерация, а Украина считает, что это временно оккупированная территория Российской Федерации. Ну, значит, выходит... Крым оккупированная территория. Вот и страдает, собирайте вещи. Как голосовали на референдуме, так и страдали. Сейчас, буду... Сейчас оккупантов будут голосаживать. Восьмой вагон два человека. Сейчас будут... Восьмой. Какой референдум? Какой референдум такие паспорта? А у вас есть сердце? Вы будете кормить мою семью в замке? Вы будете кормить? Я сама ее не кормлю. Ну вот. Ну так что вы хотите от меня? Вот Что вы хотите от меня, Любовь Васильевна? Я не буду, не собираюсь нарушать закон. никогда его не нарушал. Потому что собирайте вещи. Так, так, так. Что еще много. А, вот.

Ребята, у меня к вам вопрос. Я сейчас ничего здесь не знаю. Вот я тут Мы вам все объясним. Вот с людьми выходите, А, а если да. да. вот, да. если будут места свободы? Места

嗯。 Well you can cut Это значит положить и дальше идти. А ехали, какие нибудь молодые, а то едут выжившие люди, и вот их надо обязательно терроризировать. Перший перший на приемка шоку. Перший перший на приемка R6. По якому ви вагоні не ходите? Мы приймем повтори. Паня, посажаю, я форма отправляюсь в

что паспорта эти не действительно Да мы вообще не все. Высадили оккупантов, короче, по российским паспортам. Потому что паспорта эти левые, миграционные какие-то. Еще толпа на улице стоит и высаживают все. всех сняли с поезда. Оккупанты. Оккупантов всех. Еще вот этот, этот. Какой, этот? Какой референдум? Такие паспорта у вас теперь. Mm -hmm. По бумажкам голосовали. Еще что-то хотят теперь. Не летать. Не, не поездом теперь не могут. А, они ж вылететь даже не могут. Да, уже сказал. Пусть они там теперь сидят в крыму со своими. Наши, видишь, Персик продают. Наши перси продают грушу. А там строка на перрон по паспортам. Там на перрон, на перрон даже нельзя выйти. Только, только паспорт придавите билет.